О чем общаешься? Да так ни о чем. Праздников. День строителей сегодня у нас. Как там... как там строители отстраивают инфраструктуру в Донецке? Воду уже опустили сегодня. Нет, я не знаю, что там в Донецке нет. Блин. Еще людей, просто которые интересуются событиями в Донецке. то, то что в Ялте происходит, ну, могу рассказать. Понятно. Я там бываю два раза в год, а Понятно. так Донецк нет пока. Да, понял, не доехал. Что, вопросов нету по поводу строительства в Донецке. Задавайте свой вопрос. Мне да ничего. как у вас дела? Э -э лично у меня по чуть-чуть идут дела. Я просто жил прифронтовом городе. Здесь я бы не сказал, что все хорошо. Да, прифронтовом? При там или которые все-таки на стороне Донецка? Если я правильно выразился, но в Украине я живу, Донецкая область, город Краматорск. А, ну ка там плохо, да? Ну если Россия поет инфраструктуру, я бы не сказал, что это хорошо. Она пытается превратить город в Покровск, в Бахмут, Авдеевку, Попасную, Солидару, угледар Клещеевку, Лисичанск, Северодонецк, Мариуполь. Мариуполь. Что, Мариуполь? Ну, вы забыли про Мариуполь. Мариуполь? Мариуполь также Россия у... Ну, ничего. Мы... Вот насчет Мариуполя, кстати, да. Я вот поеду в октябре э, в Крым. Все-таки, наверное, по новым территориям поеду. За, напротив, но поедет. Ну, ничего. А то мы, то мы все через мост, через мост, а там сложновато, народу много. А, народу много. Очень... Ну, да, я слышал, слышал, что очень часто закрывают мост. Как будто, нет, нет, как будто нет, все нет, время пытаются где-то нанести удар по мосту, и россияне его перекрывают все время. Нет, там да, когда, если есть, если есть опасность удара, туда перекрывать. Но это не так часто. А, ну да, ежедневно, в принципе, не так часто. А вы ежедневно туда долетаете? Да? Ой, слушайте, по поводу долетают ежедневно или нет, я не знаю, но в случае воздушной тревоги в Крыму, она бывает несколько раз в, в день, сразу же перекрывают нет, и... Нет, нет, не, не, нет, у вас неправильная информация. Я, я, под... я, я, я подписан на Аксенова. Аксенов пишет, Крымский, Кирчинский мост перекрыт. Ежедневно у него нет, нет, эти нет. уведомления. Это, нет, это вы, вы просто врете. Я вам не верю. А я думал, я это Аксенов был... врет, а это я, я читаю я Аксенова вот бываю, и вру. А вы там не бываете. Понятно. Какого вы там Аксенова читаете, я не знаю. А Аксенова это глава Крыма, которого никто нет, никогда нет, не выбирал, а внезапно я, я не при знаю, России он стал Аксенова главой. Я вот я какой его и читаю. Вы когда последний раз в Крыму были? В 2013 году. Ну вот, а я там каждый, каждый год два или в октябре. <связать> то есть дважды вы приезжаете и там нету воздушной тревоги нет блин а я захожу на аксенова который там живет он ежедневно пишет воздушная тревога не знаю а давайте вы назовете день месяц и год когда были вы в крыму а я посмотрю была ли там воздушная тревога сейчас скажу значит в этом апреле я туда заезжал, по-моему, 18 числа. Давай. 18 числа какого месяца? Апрель, апрель. 18 апреля, 2025 год. Сейчас зайду. Я могу даже точно сказать, но это мне надо посмотреть. Это. я сейчас зайду к Аксенову в Телеграм, его официальный. И открою здесь 18 апреля. Почему бы и нет? Так. Смотрим. Вот 18. в 23 году, в 23 году осенью точно мы простояли полтора часа, мостом был перекрыт. Это опять же в октябре. Аксенов, 18 квитня, апреля, 19.45, воздушная тревога в Крыму, Крымский мост перекрыт. 18.57, а, ну, не я... спустя несколько минут написано, Крымский мост, мост открыт. А, ну, ну это вечером и ночью, я-то проезжаю. А но... я не задаю вопрос, сколько часов, я а, говорю, в днях. Ну, может быть. Ежедневно, не, ну ежедневно хорошо. перекрывают, ежедневно. Да, перекры... Перекрыли, открыли, ну, все, да. в чем проблема? Понятно дело. Народу как... в Крыму, как... мое. Вот про Крым я могу сказать, про Донецк не могу. Когда перелетает так они и по 4 часа могут прождать. А когда они прилетают и где-то сбивают, тогда сразу открывают. Да, но ежедневно воздушная ну, тревога. Да, да, вот и, ну, вчера, и, ну, и, например, когда ВСУ проводили демилитаризацию российской системы ПВО, уничтожив две системы ПВО и четыре системы РЛС, плюс один катер э, десантура. Крымский вас мост поразаться? был закрыт 5 часов, а количество автомобилей, которые стояли в пробке, 3,5 тысячи. Э, откуда у вас информация, что 4 ЛС там, э, видео, еще? Видео там? подтверждение, где ГУР показали, как происходят эти э, попадания. Маленькие, э, бэки, ЛС? маленькие БЭКи, которые ну. подплывают к берегам Крымского полуострова, с этих маленьких БЭКов. Это... А, слушайте, Давайте я закончу. Откуда я знаю? С этих маленьких без безэкипажный катер, вылетают FPV-шки, длительность до 20 километров. И на видео четко видно, как они попадают по РАДАС-системам и по системам ПВО. А, еще построим. Сколько машин стояло в очереди? 3500 машин, вчерашняя информация. Ага. А чего они там делали? Ну Пробка была, зачем... потому что Крымский мост был закрыт. Так. так, а зачем они ехали туда? Это на выезде и въезде в Крым. Так. 3000 туда и обратно. Не-не-не. Общее количество ждущих автомобилей, автомобилей которые хотят Крым въехать на крымский полуостров. В обе стороны 3500 автомобилей. Значит, сделаем вывод, что народу на все то, что вы делаете. Ни в коем случае нет. Как же, было бы. Люди бы вообще б сидели бы себе на море. Заходишь сейчас просто на, любой, на любое турагентство Российской Федерации, выбираешь Крым, там везде все свободно. Но почему-то никто не едет. Почему в Крым много едет? Инфраструктура, российские военнослужащие и местные жители. Чтобы где-то с Крыма выехать, точнее вылететь в другой регион, нужно Крым покинуть, потому что аэропорты не работают и не ходят гражданские судна в Черном море. Только военные, катера и логистика Российской Федерации. И все. С этого и вывод, почему люди выбирают только автомобильные движения, потому что других у них нету ресурсов, чтобы покинуть Крымский полуостров и чтобы приехать в Крымский полуостров. Не, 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 надо, не надо покидать. Кстати, железная дорога работает нормально. А вы когда последний раз в Крыму вылечили? Железная дорога используется только в военных целях. На секундочку, это официальный указ Министерства обороны Российской Федерации. Это логистическая цепочка российской армии. Не нужно врать, что пассажирские рейсы ходят в Крым по ЖД. Вот не нужно врать. Вы, пожалуйста, посмотрите расписание поездов. Давайте посмотрю, И в где посмотреть ресурс. .точка ру как как точка ру точка ру давайте Каз, казанский вокзал симферополь тут точка ру смотрим заходим есть так авиажеда э, маршрут куда и откуда ЖД, ЖД, ЖД. куда и откуда да казанский вокзал то есть казань татарстан не Казань Татарстан, а Казанский вокзал Москва. А, Москва, понял. Москва. И в какой город Казахстан, в Крыму? Вокзал. Какой город в Крыму? Симферополь. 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 Смотрим, пишем. Куда? На какой день взять? А, ну как хотите? Давай. На какие билеты, мол, возьмите. Там, по-моему, за 45 суток продают. Так, Москва. Страна курорт. Ага, Россия. Россия. А, Россию здесь не показывает. Пишу Украина. Ты мне не гони. Так, когда? А что ты мне здесь наваливаешь, что в Крыму, в Симферополе здесь принимают? Нету здесь Здесь даже в поиске невозможно выбрать крем Ничего не найдено. Что ты мне наваливаешь? Да это ты мне наваливаешь. Так я взял. Покажи. ЖД-билеты. Москва, Крым. Не Москва, Крым, Москва, Симферополь. Пишу, Симферополь еще тебе. Симферополь. Когда? Возьмем через неделю. Найти поиск. Так, смотрим. Идет поиск. Еще ищем. Еще ищем. Еще. Еще. Да, не надо ничего искать. Я уже нашел. Экспресс 840. Казанский вокзал. Смотри, 12. показывает Не знаю, как показать. Смотри, ничего нету. Ноль. Есть места, нижние места, те, стоимость те билета 15 450 рублей. Я на сейчас вот. смотрю на следующую неделю, точнее от сегодняшнего дня до 16 числа, ноль. Посмотреть 18 показывай тысяч смотри Показывает только, что можно взять отель, вилла от 87 тысяч рублей. Только отель показывает, не жида. А Аталь. Нет, ты, ты меня обманываешь, потому что ты... Понятное дело, да. Отдаль ну, мне ну, показала, ну, можно взять какой-то отель, алле... Аталь, вилла от 87 ну, ну, тысяч рублей. .ру. Казанский вокзал, Симферополь, 15450, потому что это у нас люкс. Ага, и скидка 50%. По, и скидка 50%, потому что никто не ездит, все боятся. Я тебе только что сказал, я вписал ты, в поиске. Ты же только что сказал, что вообще нет. Я да. же, я же искал только что, нету, только отель показывает. Ты плохо искал, значит, вы, получается, плохо ищете. Вы какой-то... Я думаю, не тот человек, вы который... Вы когда последний раз... Я думаю, послед... что... Тот человек, который утверждает, что в Крым все едут, показывает мне люкс номер, а там по 50% скидки на все рейсы. Откуда рейс появился, я вообще не понимаю, потому что мне показывает только ЖД. А там где? Ниже, ниже справа, ниже. Вот скидка, смотри, справее, вот. 33 тысячи рублей полная стоимость, ты показываешь, и от 15 тысяч рублей за одно место. Скидка, сколько у тебя получается? Ну да. Скидка 15 тысяч 450 да это рублей. Вот, это этого вот 105, там бывает по 105 тысяч, а бывает Ванька, по 15. Ванька, ты мне только что показал, за 15 тысяч ты покупаешь билет якубы а его стоимость плюс 50 процентов, то есть со скидкой ты его покупаешь. Кто туда ездит, если даже в люкс номерах? Это же люкс номер, почему туда никто не едет? Фирменный Нижний, верхний, а 105, ну в чем проблема-то? В чем проблема, ну, я тебе отвечаю. Я искал, 100, смотри, 100, я искал, 100. нету. Но ты соврал, Но... Что, что все туда едут, мест нету. Ты мне показываешь сейчас как я не знаю, что ты показываешь Веду. мне. 50% я... скидки на люкс. Это говорит о том, что туда вообще никто не едет. И предлагают самую э, большущую скидку, которую можно предложить, чтобы хотя бы кто-то туда поехал. Еду, но еду же. В Сочи не поедешь. Инфраструктура полнейшая. Российская Федерация эту инфраструктуру не отстроила. Все время наводнение. Город не предназначен для нормального отдыха. Крым Украина отстроила. Российская Федерация его аннексировала. Сейчас предлагают 50% скидки, чтобы хотя бы кто-то туда поехал. А туда так или иначе, никто не едет, потому что ты мне что-то показал. Я не знаю, правда это или неправда. И там все места свободны. Еще и со скидкой 50%. 10 минут назад ты мне говорил, что через, через мост едут Я искал, нету никакой информации. Я искал, я тебе утверждаю, я ищу. Это ты мне показал. Я говорю, то, что ты мне показал, вот то, что ты мне показываешь, там 50%. И все места свободны. Ходят поезда. Ты видел? Ванечка, я посмотрел информацию, ничего не ходит. Ничего. Никакой информации у тебя нет, потому что ты смотришь... Я зашел на твою... .ру, нету. А как? скидка почему идет? Потому что нету клиентов. Никто не хочет туда ехать. Заметь. Скидку дают или в тот момент, когда остаются последние места... Или в момент, когда туда вообще никто не едет. О, и все, да? Давай. А, вернулся. Скидку дают лишь в тот момент, когда последние места, вот прямо сейчас будет отъезд. Или когда никто не хочет туда ехать. Так вот проблема в том, что туда никто не едет. Я посмотрел на твоем .ру, нету мест. Но то, что ты там посмотрел, скорее всего, возможно, что ты там нашел. Там все места свободны, никто не хочет ехать. Крым все равно наш, и там вот так, там, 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 там. Настолько Крым ваш, что никто не отдыхает там. Вы довели Крым до того, что туда даже никто не хочет ехать отдыхать. Вообще никто. Этот Крым никому помимо украинцев и людей, которые туда ехали отдыхать, никому, больше никому не нужен. Россияне туда не поедут, потому что я смотрю, Аталия там очень дорого. Помимо того, что туда ехать это ну это своей жизни, потому что Крым находится под боевыми действиями. А ты мне рассказываешь, Крым ваш, при Украине Крым развивался, а при России развивается инфраструктура военная, чтобы российские войска могли туда доехать, хотя бы. Это серьезно? Вы серьезно? Ванька, открой любой ресурс и посмотри, сколько свободных мест. Посмотри, вот ты смотрел ЖДА только что, ты утверждаешь, что ты нашел ЖДА. Ты мне показал все места свободные. Я нашел количество отелей. Все они свободные, Ванька. Куда бы ты ни зашел, везде все свободно. Можно приехать и забронировать, если ты туда захочешь ехать, а там небезопасно. При Украине все было забито. Туда, чтобы поехать, нужно было за полгода зарезервировать места, чтобы проехать туда и отдохнуть, потому что все развивалось, туризм был, люди были приятные. При Российской Федерации развивается инфраструктура для российской армии. Весь полуостров находится в российской военной амуниции и больше ничего. Давай. Здоров. О чем общаешься? музыка, поэзия, цены на базаре, пошла к другому, собака, вот, на дереве, на яблоне выросли груши, что угодно. Понятно. Слушай, как ты думаешь, если россияне говорят слово их можно за это оштрафовать? Зачем? Как это зачем? Привлечь их к ответственности. Российский суд вынес постановление оштрафовал на 10 тысяч рублей гражданинку Российской Федерации. За что? Да то, что она написала слово. Я не знаю, я такого не видел и не слышал. Так, возможно, проверишь прямо сейчас. Ну, возможно, это фейк. Фейк? Как ты думаешь, российский суд это фейк? Ну, фейк, что это было. Простой пример гражданина Российской Федерации и его логики. Человек, который не может посмотреть эту информацию, уже утверждает, что это фейк, потому что это неудобная информация. Ты почему можешь? я не могу ее посмотреть? Ты можешь посмотреть. За, за Google, в Яндекс, зайди, пишите это. Да мне не интересно это. Ты задаешь мне вопрос, почему ты не можешь это посмотреть? Я говорю, зайди так посмотри. Не, я, я имею все источники в интернете, Яндекс и Гугл, что угодно. Я могу легко посмотреть. Но мне это не интересно. А зачем ты говоришь, что это фейк? Потому что я так думаю. Ты не можешь думать. Потому что я свободный гражданин, имею право. Думать свободно. Не, а вот ты, ты думаешь ты так, не, как ты тебе неправильно сказал. говоришь. Думать могут все, а вот только русские. Нет, да. Вот, да. вот да. ты думаешь, так как тебе сказали. Не, а думаю Так, так как постановил я российский суд. Я свободный человек я решаю, как мне. Так постановил верю, российский верю. суд. А ты суд Еще человек раз. не свободный. Еще. Вот. Раз. Так постановил давай, сын, российский давай, суд. Так постановила российский суд. Давай ссылку. Ссылку. Давай Открываешь и пишешь самая первая ссылка. Что пишу? Российский суд оштрафовал гражданинку России на 10 тысяч рублей за слово. Пишешь. Самый первый, самая первая самая первая ссылка будет на этот. А ну и все. Иванька. Что? А, вот, вернулся. Русский интернет. Работает по-русски. Да. да, у нас интернет лучше, чем Давай, у Давай, открывай Яндекс и пиши. Да не буду сейчас открывать. Ладно, Ты... задавай вопросы. А? А, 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 скажи мне, пожалуйста, в каком году Крым принял Конституцию? Крымский полуостров в каком году? В 98-м да. году. Серьезно? Да. А Украина? В 96-м. Прикольно. Подними Википедию или что ты там говоришь и посмотри. На что мне посмотреть? Крым принял конституцию в 92 году. Ванечка, открываешь конституцию Украины и читаешь внимательно. Читаешь конституцию Крыма 92-го года. Свободный, многонациональный народ Крыма принимаем Конституцию Крыма, учреждаем светское демократическое государство. Ты не веришь? Поднимай, читай. Конституция Украины открываешь и читаешь. Все четко а... написано в Конституции Украины. Нет, ну, что там написано? Ничего там не написано. Ванечка, в Конституции Украины. Когда принята была Конституция Украины? В 96-м году я тебе ответил. А Конституция Крыма От, в девяносте в этом году. Конституция, а Конституция, Крыма в 92 Конституция году. определенного Все региона еще... Украины не может быть принята ранее Конституции Украины, потому что Конституция Украины это основной закон, и на основании основного закона была дополнительно разработана еще Конституция Крымского полуострова. Это Конституция Крыма. Ванечка, я тебе говорю, основной закон государства Украины – это Конституция Украины. И на основании вот этой Конституции была разработана дополнительная еще Конституция Крымской автономии. Дядя, поднимаешь и смотришь. Ты настолько... Что ты даже элементарных вещей не знаешь. Я тебе еще предлагал зайти в Яндекс и вписать, как россиянку оштрафовали на 10 тысяч рублей за слово... А здесь проблема заключается в том, что ты, я думаю, ты овладел интернетом где-то три года назад, за три года не сумел зайти на официальные ресурсы Украины и посмотреть, когда Конституция Крымского полуострова появилась. И сейчас и посмотри, когда была принята Конституция Крыма. Да, давай я задам вопрос врачу, я сейчас думаю, врач тебе... тебе. Когда была принята Конституция Крымской автономии в составе Украины? В составе Украины была принята Верховным Советом АРК 21.98 года, а затем утверждена Верховной Радой Украины 23 декабря 98 года. Понятно? Как же ж так, Ванька? Ты ж мне говорил, что в 92-м году, а врач вот говорит, что в 98-м году. Спрашивай, первая конституция Крыма. Ванюшка, это самая первая конституция Крыма. Другой конституции не было был президент Крыма, знаешь? Ванечка, так? не было президента, есть только президент Украины. Только был в 90 году первый президент. Ванечка, есть только президент Украины и только. У нас нету президентов области или автономии. Не кричи, не кричи, это тебе не поможет. Открываешь Конституцию и смотришь Конституцию Украины. Так, и так, будем тебе просвещать, я будем сейчас. Чему? Потому что ты не знаешь Конституцию Украины? Сейчас. Сейчас. <laughs> Слушай, а в 92-м году, ты вот ты говоришь, Крым был частью чего? Ничего. А, так о чем с тобой общаться, если у тебя... Вообще ноль просто. Человек даже не знает на момент 92-го года, в какой в чей состав входил Крымский полуостров. О чем с тобой можно общаться, если ты читаешь только РИА новости? Конституция Крыма. Когда была принята? Сейчас мы тебя будем обучать. Давай, читай. Первая конституция крымской автономной автономии была принята. А, это в 21-м году. Смотри, не там не в 21-м году, а 21 декабря написано. Ты же нашел правильную информацию, а что случилось? Ты кого там научить хотел? Ты читать не умеешь. Ты 21 декабря путаешь с каким-то 21 годом. А, ты помолчи, да? Тебе нужно ездить, чтобы видеть, что там написано месяц и день, а не год. Звук сейчас выключу, чтобы ты не Звук выключит мне. Давай, я тебе дам возможность найти информацию и прочесть две минутки. Конституция Крыма 92 второго года. Конституция Республики Крым. 92-й год. Сейчас показываю тебе, чтобы ты видел. Секунду. Не, Не, что увидишь. ты мне там показываешь? Вот. Там написано 1998. А 92-го года. 98-й. Конституция Республики Крым принято седьмой сессией Верховного Совета Крыма в 1992 году. Мы свободные и равные в своих правах и достоинстве граждане, составляющие многонациональный народ Крыма, дальше, соединенные многовековыми узами общей исторической судьбы, безоговорочно направленные против территории Крыма. А ты читать? Что ты хочешь там прочесть? Исходя... А с... <свеч> так ты читать? <свеч> сперва выучи русский язык, прежде чем заходить что-то рассказывать. Достоинства и уровня жизни всех жителей Крыма учреждаем Конституцию Республики Крым. Статья номер один. Основы конституционного строя Республики Крым. Вот. Республика Крым является правовым, демократическим государством. На своей территории Республика Крым обладает верховным правом. Хочешь прочитать все статьи. Хочешь вот так посадить, почитать всю Конституцию, а потом сказать, а, а ты убежал.